Цю проблему для того, щоб медицина у нас в Україні була збудована. Чому в Чернігові не створюються робочі місця, в тому числі для молоді. Це є корупція, корупція чиновників різного халіна Попова ведуча програми Віщирого серця обласне телебачення 20 років працює для вас на покращення вашого життя. Несу в кожну оселю тепло, добро, любов, віру, надію. знає себе сама, своїм життям, своєю працею. Вона здобула славу нашій Україні. Ця людина, яка змусила. Слухати наш державний гімн весь світ. Ця людина змусила шанувати нашу країну весь світ. Дорогі друзі, я рада вам представити голову наглядової ради. По-моему, Майкл Баффер потеряет свою работу. Так как, вы, все, так как вы меня представили, Майкл Баффер, который представляет на свинги, произношение. Владимир Кличко, Лев Тальничко. У вас, вас Чернигов, добрый день. Люди-украинцы находятся на грани существования, как я уже подчеркнул это в соцопросах. Тем проще запугать, тем проще запугать народ, запугать людей. У нас как происходит? У нас вообще парадокс. Мы выбираем тех в Верховную Раду, кому мы позже не доверяем. Или еще хуже, боимся. Народ боится власти в нормальной стране, цивилизованной стране, развитой. Это все наоборот европейской стране, чем мы и являемся. Мы находимся в Европе. Власть боится народ, и Конституция соединяет народ и власть. У нас она, наоборот, как-то не функционирует вообще. У нас люди боятся власти. Я путешествовал, еще, как я сказал, в разные встречи у меня были. Университеты закрываются, Ректоры получают задание от власти. Откроешь для Кличко университет, будет встреча со студентами или с жителями этого микрорайона. Будет результат. Потеряешь работу, потеряешь все. Или вообще парадокс такой. Это просто в мое понимание никак не вмещается сносят дороги и говорят, так, не проголосуйте за такую-то партию, дороги не восстановим. Смешно, правда? Украинская специфика. Да те, кто это сделал, нужно по-моему подосвать закатать. За такое поведение.